Покупка 25 июня. Молдинг лобового стекла Honda Accord 8. Все целое. Такой есть дефект. Царапинка чуть. Крепление здесь отломаны. Все было указано в Авито. Здесь целое. И еще один молдинг лобового стекла. Тоже вот такие дефекты. Так, все целое. Крепления все на месте. И кронштейн опоры двигателя. Так, и вот так посылки упакованы. Завтра отправим. Или послезавтра.